Гранатовый ветер. Фудзивара но Садае, 1162-1241. Где он, ветер цвета вишневых лепестков? Скрылся бесследно. А скажут, земля, как в снегу, есть еще чем любоваться. Настройка к тексту. «Нет человека, властного над ветром», изрек Соломон. Дух ветра бесконечен. Он приходит, когда хочет, и уходит. Тайна возлюбленной ветра посылается от небес. Сакральный океан женственности связан с ветром. Женщина ветра – это пробужденная женщина. Женщина ветра красива внутренне, она манит своим гармоничным усвоением каждого мгновения жизни, вычленением себя до совершенных форм, невероятной простроенностью каждой клетки своего тела поднимать своей энергией мужчину. И поэтому ветер спрятал эту книгу. Цель поиска гранатового ветра – найти того или ту, кому понятна музыка утраченного ветра. Путешествие сознания в тайну любви, в сакральную небесную сферу религии ветра – это внутренний ветер и песня поклонения тому, кому поклоняешься. Какова природа любви, таков и ветер. Гранатовый ветер – это абсолютная любовь, которая вроде бы недостижима, но если не научиться управлять ветрами, и она не придет сейчас, а в то ожидаемое будущее тебе не попасть. Почему гранатовый ветер? Потому что цвет граната – ирфан, красный цвет, что означает получение интуитивного знания. Ветер в памяти глаз, метафора возлюбленной и возлюбленного, как греческое пневма означает одновременно порыв ветра, воспарение души и духа. Начало любви – это предчувствие, легкое прикосновение друг к другу, похожее на дуновение. Это, скорее всего, обозначение множества оттенков любви и множественности ветров, которые возникают по тому или иному направлению в пространстве жизни. Речь идет об описании тонких внутренних ветров, приходящих с обратной стороны. Главный персонаж, господин тонкого лица, занимается анимографией. Это традиция описания ветров. Например, ветер друидов – это форма власти над стихиями. Он очень близок к дыханию. Когда на Ирландию напали сыновья Мила, то есть галлы, то друиды, жившего там народа Туатха-де-Данан, отогнали их корабли от берега очень сильным друидским ветром. Опрокидывающий ветер – это вестник Мары, богини смерти у славян, или Наны Ариша, которая для одних – старуха с косой, для других – утешительница за кромкой миров. Перекатывающий ветер – вестник дивы Додолы, богини грозы и молнии, и матери Сваславы,
небесной матери-прародительницы у славян или Ойя Ариша. Он искал названия редких ветров и заносил их в свой словарь. Ради этого шел на любые неловкие ситуации. Однажды он подарил имя ветра одному известному писателю, а после одна знакомая, которой он послал часть текста, обвинила его в плагиате. Это может быть грустный минорный ветер сирокко или жаркий мажорный ветер мистраль, северо-западный ветер в Южной Франции, или английский бриз, сквозняк. Греки любили ветер, дующий с моря, появляющийся из-за горизонта. А там сильный ветер Борей похищает дочь афинского царя Арефису и уносит ее на свое место, в пещеру во Фракии. Или еще Эвр, восточный ветер. Если ветер ноет, то это знак души, а не ма. Словарь языка ветра составляют мифы, сны, обычные ситуации, жесты женщины, образы, цвет и числа, метафоры, симптомы проявления героев. Среди существующего множества ветров есть один, который тайна любви, где сокрыто творение ветра и творение слов. Две субстанции, мужские и женские, не созданы друг для друга. Все им мешает, от простых людей до низших уровней судьбы. У героя возникают сомнения в истинности происходящего. Ему кажется, что работает его воображение и фантазии, возникает понятие ложной любви, которое послано ему свыше. Это плененный ветер. Если ты хочешь привязать ветер, попробуй найти его приют, где он прячется. В романе «Гранатовый ветер» господин тонкого лица описывает тип высокодуховной женщины. Эта высшая октава женственности в литературе была представлена Еленой Троянской, Манон Леско, Марией Башкирцевой, Ольгой Ваксель. Символизм ветра многослоен, как и бесконечен символизм любви.